Незважаючи на несприятливу погоду, дощ та вітер, 3 травня відбувся черговий матч чемпіонату Дергачівського району з футболу. Команда ФК-Мануїлівка приймала на своєму полі ФК Фортуну Дергачі. Гру футболісти розпочали з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять Олексія Васильовича Змія, який останні роки був суддею футбольних матчів у районі та за своє життя чимало зробив для розвитку цього виду спорту на Дергачівщині. Перший тайм почався за активних атак футболістів ФК Фортуни, які створили два небезпечні моменти. Але воротар господарів Мирослав Лутай не дав змоги м'ячу опинитися у своїх воротах. Та після штрафного удару ФК Мануїлівки у ворота гостей на 25-й хвилині першого тайму захисник ФК Фортуни Денис Паскаков зрізав м'яч у свої ворота. Прошлому году посмотрив ігру команди Мануїловка, стало цікаво. Интересна стала команда, и в этом году, собравшись с местными жителями, игроками, решили поучаствовать и принять непосредственное участие в жизни и строении команды. В этом году закупили форму, закупили инвентарь, и думаю, что в этом году. Задача стоит выиграть первое место в районе, выиграть Кубок района. И если за этот год команда себя проявит на высшем уровне в Дергачевском районе, есть в планах заявить ее на, на областную федерацию. По поводу того, что меня сподвигло заняться этой командой рвение и по спортивному злой характер местного населения. То есть на сегодняшний день порядка 80% команды это местные жители. И мы решили поднять спорт, поднять футбол. Именно в Вергачевском районе. Потому что самое главное для нас что? Для нас это люди, это болельщики, это праздник, который мы будем делать для жителей данного населенного пункта. Команда была создана в 2002 году. Название было первое слабожанщина, футбольный клуб. Собрались, что-то захотелось поиграть на район. Ну что, собрались сначала своих. Первую игру сыграли с Пересечным, 5-2 проиграли. Что-то не тянем. Ну, со стороны начали при, приглашать ребят с Харькова. Ну, так сезон закончили на шестом месте. Ну, это региональные были, по зонам поделены. В своей группе последнее место, короче, заняли. На ну, осенью поехали на Кубок памяти, выиграли Кубок памяти первый раз. И пять год подряд выигрывали его. В 2005 году выиграли Кубок района. Ну и в 2006 распались по 2013. И в 2013 опять создали команду. Ну и сейчас он участвует. А как сейчас вы оцениваете команду? Ну а что можно оценить с двух игр? Это вторая игра. Ну первую принимали движение Дерачевское. 3-0 проигрывали, но ну 4-3 выиграли. Постарались, играли во втором тайме и вырвали победу в конце. Цель на сезон остаться в пятерке, а получится выше, значит хорошо будет. Расскажите, пожалуйста, о вашей прошлой игре. В прошлой игре хорошая команда, они в дирачах, это, я считаю их одной из самых хороших, лучших команд, потому что они тренируются, все местные играют, там у нас ну, маленькая деревня, тут, собираем, помогают, там с города ребята приезжают. Играли, проигрывали по ходу матча 3-0 минуты до 70-й, собрались, выиграли 4-3, борьба была. Классно, вы просто получили все удовольствия, массу ребята. А так я думаю, что они подымутся. Это не то, что ну, там, первая игра была, это у каждого. Я думаю, что они будут в этом году в пятерке. Это команда хорошая. Благодаря чему вы выиграли прошлый матч? Ну, собрались, во-первых, замены сделали правильные. Вышел, добавился в этом году у нас человек, который поиграл в большой футбол, в профессиональный футбол. И вышел, добавил, ну, мотор наверное, команды был Витер, Дмитрий, нападающий, забил гол. В каждом мяче, в всех четырех мячах практически э, участвовал. Я рад, что он в нашей команде играет. Какие прогнозы или планы на сегодняшнюю игру? Не, ну, на эту игру планы только выиграть, потому что Юрий Владимирович, вы уже наслышаны, вы уже в, двух, ну, в, одно, в первом интервью, когда там снимали, уже сказали, что у нас соперничество не только на футбольном поле, мы соперничаем и с президентом ФК «Фортуна». «Фортуна» очень сильная, хорошая команда, они там коллектив уже на протяжении нескольких лет. Довольно они и отдыхают, они играют в футбол и отдыхают после футбола я думаю, что сегодня очень интересно. Это один из лидеров этого чемпионата. Надеюсь, что мы выиграем в этой игре. Хотелось бы сказать много теплых слов о команде Мануиловка, так как команда действительно будет претендовать на первое место. И это показала первая игра. Люди проигрывали 3-0 и сумели выиграть 4-3 очень хорошие команды. Под знамена команды собраны хорошие футболисты. То есть у них все хорошо. Тренер, президент и цель выиграть чемпионат. Поэтому сегодня нам будет очень тяжело. И я думаю, что если матч закончится в ничью, это будет плюс. Потому что команда Манелыки явный фаворит. Но мы будем надеяться... Звісно ж, на побід, так як у нас цели тоже теж амбіціозно, з медалями, тому будемо боротися. Рахунок на кінець першого тайму склав 1-0 на користь господарів. Другий тайм команди відіграли у рівній боротьбі, але в одній з контратак нападник ФК Фортуни Юрій Чорнобай, обігравши двох захисників, відправив м'яч у ворота господарів. Багато гольових моментів протягом матчу створювали і гравці ФК Мануїлівки, які весь час своєю ініціативою та активністю тримали фортуну у напрузі, але забити у ворота гостей не вдалося. Загалом 90 хвилин гри пройшли у чоловічій боротьбі. Футболісти обох команд боролися за перемогу не на жарт. Як результат, чимало жовтих карток показав суддя у цьому матчі. Та команди завершили гру бойовою нічиєю. Бойова нічия. тут без вариантов хорошо и одна и вторая команда играла может мы там чуть-чуть технически лучше но там пацаны до конца боролись заслуженная ничья хотелось бы большего да им удача еще еще впереди целый чемпионат так я перед началом игры говорил что в принципе нас ничья устроит вот, так как действительно хорошие ребята тут играют ну так и получилось. Забили, можно сказать, два гола, но счет один-один. Один свои автогол, второй, второй мяч забили уже наши ребята в их ворота. То есть все нормально. Думаю, что мы на правильном пути, сделаем кое-какие замечания и следующая игра, я думаю, у нас еще будет лучше и мы выиграем.